Гля, смотри, я угадал, реально штаны, походу. Смотрите, ну молния, да? Ширинка как будто. Смотри, ширинка. Смотри. Смотри, молния. Вот, молния настоящая. Так, смотрите, функционирует, представляете? Бля, это жесть, конечно. Это жесть. Держи, Яш. Ребят, это называется за 2000 с материалом под ключ, рихтовка и покраска. Но мне кажется, она вот так, в принципе, должна выглядеть. Хотя себестоимость джинсов, даже если их в секонд-хенде купили, рублей 300 все равно, да, я думаю, будет. Ну вот вам, пожалуйста. Слышь? Не мои. Кому легендарные джинсы нужны от Avant СТО? В нашей закладке попались. Я думаю, их растворителем отмыть. В принципе, можно еще поработать.